Сегодня у нас на дегустации огромные чебуреки. Сегодня я буду пробовать чебурек с сыром. Этот молодой человек, к чему вы будете пробовать чебурек? А. Это многое объясняет. На полу лежат ковры. Вот такие вот. Тут нове місце. Подивіться, які вони вийдуть. Це дуже напевно смачно, я ще не пробую. Мені нічого ще пробувати. Мені ще не принесли. Навіть перчатки. Тут навіть перчатки принесли. для цього тіон. Мені принесли цього монстра. Зараз буду його дегустувати. Ось таке, дивіться, яке воно кухна дуте. Як я це з'їм? перчатку, нам треба одеть перчатки. Сейчас я это и сделаю. Теперь это пригодно к питанию. Одобряю. В общем-то я попробовала чебурек, я его одобряю, он вкусный, всем советую. Я кстати говорила какое-то заведение? Вроде нет. Это Нино, это в Киеве. Советую, определенно. Но это же еще не все. Вот такая у нас еще пицца. Вот такая вот с перцем, мясом и листами. Она, по-моему, очень вкусная. сейчас мы это проверим, конечно. Надо поправиться. Это пиде, а не пицца. это турецкая пицца. Что они выдумали название такая пиде? Лаца пицца. И я ее ей... одобряю, також. Одобряю. Но это же еще не все. Где был слон, когда пришел Наполеон? Вот, встречайте, Наполеон собственной персоны. Сейчас буду его каштовать. Тут я рассказывал про хруст безе, но у меня не записался микрофон. Поэтому расскажу так. В общем-то, Наполеон хрустел. Это было очень даже вкусно. Одобряю. Вот я там что-то еще сейчас говорю, но...